и гадила в мозг вот это вот вновь прибывшим, которые учились в этой львийской политехнике. И она так их всех задолбала своей ненавистью, что они просто, пользуясь случаем, вышвырнули ее Значит, пожаловались на нее студенты, что она что-то там не так сказала, ее вышвырнули, изгнали из университета, но она не остановилась, она стала с ними судиться и доставила, заставила восстановить себя в правах, даже деньги там какие-то выплатили. Короче, вообще на самом деле страшный человек. Так вот, смотрите, украинство бабы Фары вбыло бабу Фару. То есть, если бы она так не призывала вообще к ненависти, к злу, к убийствам, к уничтожению, к резне, к кровавым разборкам, то, может быть, она бы и по сей день еще летала на своей метле, понимаете, и <coughs> совращала мозги, неокрепшие мозги селян, которые спускаются в гор и за шматок